куда ты меня в 3 утра водишь из дома? 4.37. 5, 7, 10 минут, 15, 20. Так что, куда мы едем? Ты же говорил, будем вставать теперь раньше. Сюда, смотри, в камеру говори. И бегать. Так да, зачем мы на электричке едем? Догоняем. Все? Не знаю. Блог видеоблогера. Были мы, короче, во Франкфурте на вокзале. Грязно и воняет саниною. Я забыла сдачу забрать. Когда я сходила за евро в туалет, я за 40 копеек. Кто из нас транжира, думаете, что это не я, конечно же. Автобус нормальный, но водитель поспал всего лишь 4 часа. тихо я там с кем-то возмущался. Короче, ехаем дальше. Всем привет! Это видео рассказывает про нашу экскурсионную поездку до Швейцарии. Розпочали мы ее 3 часа ночи с Франкфурта, прямо до Цюриха. Через Велику Пробку маршрут тривав понад 5 годин, і перші враження від організації туру залишили б кращого. Але як ви побачите з відео, загалом подорож виявилася дуже цікаво. Першою зупинкою на шляху був Базель і мальовничий раїнський водоспад, розташований на річці Рейн. Ви <главляє> <главляє> Ми в Так, Ось така картинка, поки переверну так, а потім переверну другий екран. Короче, Катя іщет корову, яка дає молоко. Тукаліця. Смысл в смысле? Нет, извините, Я план хочу затарить. Ой, извините. Он подумал, что он мне. Мог... Да. В общем, идем к замке смотреть на самый высокий водопад. Ну, русская свадьбу празднует. Он жених, невеста. Можно их снимать? Нельзя, как вы думаете? Прямо в иконочку подаемся. Катя, иди ты смотри. Красиво смотри в окно, я тебя красиво засниму. Ну що скаже, ви готові побачити красоту? Це за углом більше видно. Рейнський водоспад найбільший водоспад у Європі, розташований біля містечка Нойгаузен Ам-Райнфайл у Швейцарії. Його висота становить 23 метри, а ширина 150. Водоспад вражає своєю потужністю та мальовничими краєвидами. Поруч із Рейнським водоспадом розташований замок Лауфен, який підноситься на скелі над водоспадом. Замок має багатовікову історію та відкриває чудові панорамні види на каскади води. Він також є популярним туристичним місцем з оглядовим майданчиком та музеєм. Ой, як багато тут туристів. О, там хороший такий водопад. чух-чух-чух. <різь> <різь> Кантона. Кантона плах. рассказывай будь-будь водичка вот такое вот природное явление а люди умудрились брать деньги причем с нас взяли 5 евро а на кассе заплатили за нас по 2 евро это бит потому что ребята. от 30 билетиков а потом говорят что от 30 лет от 30 билетиков берешь по 2 евро а так по 5 один Цей водоспад найпотужніший у Європі, адже тут секунди обрушується до 600 кубометрів води. Це стільки ж, наприклад, скільки за день споживають такі міста, як, наприклад, Ужгород або Кам'янець Подільський. Відправляю жінку в пещеру. Пока, пока жінка. А тут багато жінці в пещері відправили, так много. Плаваем немножко. Я да, пласть, да. А вдруг добавить? А Назад можно подняться а по такому лифту. Ну и спуститься можно было тоже. Но неинтересно. А поднимаешься, а тут под горой поезда ходят, туннель. А с другой стороны водопад. Наверное, красиво тут кататься. Подошел сразу и пробу снял бы. Конечно, 1993 года вода. Ой, кому-то тут не хватит туалетов в автобусе. И какой у вас удой сегодня? 3,2%. Там девушка загорает, я не заметил. Вот мы приехали в Тюрих, там вот украинские флаги висят. Очень много. Вот такой вот мостик замечательный металлический современный. А это туристы понаехали. Да, тут куча всяких дорогих машин, Мазерати, Ламборгини. А мне вот этот трактор понравился такой. Ничего себе, так. прикольненький такой погрузчик. А тебе что? Тебе острый Бентли опять, смотри, вон там Мазерати. Надо такая же Ауди R8 стояла. Ну, а мне этот нравится тоже. Какие у него колесики маленькие. А это фрау Мюнстерс Храм какой-то знаменитый, красивый Где-то есть женские бани, которым мужчинам вход даже запрещен Да, цивилизация, не то что Германия Короче, автобусный тур такая фигня, на самом деле Гид спешит, ничего не слышно, что он там говорит Петь наушники выдали. Летишь как угорелый. Места красивые некая даже поставить посмотреть. Кондитерская такая. Это питьевой фонтан. Часовая стрелка, часов весит 180 килограмм. Умывальник выбирать идем. Крутящийся. Это вот фонтан, памятник женщинам легкого поведения. Они во время братских войн солдат бесплатно обслуживали. В доме жил в доме Членин. В доме, и вот плаву Украины. Здесь будет Ленина тут. Собор, который начали в 10 веке стро... веку строить. Но остался только фундамент 10 века. Все остальное тут уже уничтожали, разрушали. Во время реформаторы все это делали. Ну, вход в ворота такие красивые резные. Все это вот такие интересные трамваи. Так вот, нажимаешь кнопку, дверька открывается, закрывается. Он сейчас закроется. Это озеро Тюриха. Глубина у него 110 метров длиной 42 километра, шириной в самом широком месте 5 километров. На таком кораблике будем плавать, место до сотни за 5 секунд дает. мы немножко неудачно сели, она была садиться с другого берега, потому что мы все время плывем по правому борту, а все видно, а по левому борту ничего не видно, потому что на берег далеко. А сейчас будем наоборот плыть. Да, так что ну а теперь берег будет Испании. опять далеко, Екатерина Александровна. А Почему? Мы теперь по другому берегу плыть. Витово. Он, он плыв, получается, против часовой стрелки, смотри а Кстати, Малибу. А где да, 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 а да, поломали Андерсон? Поломали Андерсон, она поломалась. Что я могу сказать? Ты такая красивая. Позируй, позируй, пожалуйста. Твоя, улыбка просто обворожительная. Давай. Обворожи, обворожи всех, пожалуйста. Не моргай так быстро, тут сейчас это кадров сильно увеличится. Ой. Это я какой-то в мультике спеваю Рохля, Рохля, у которой глаз выпадал постоянно. Трухля. Че трухля? А ты Рохля будешь. Это вот внутренние дворики такие. Фонтаны стоят, фонтаны 18 века. И ресторанчики по периметру. Внутренний дворик такой вот. Внутренний дворик храма. Очень красиво. Кафе на колесах едут и кушают там. Після завершення нашої екскурсії ми вирішили ночувати до німецького Райнфельдена містечка, розташованого на самому кордоні зі Швейцарією. Цікаво, що частина місця на швейцарському боці теж називається Райнфельденом. Завдяки зручному розташуванню та відкритим кордонам між цими двома країнами, ви можете безперешкодно пересуватися між ними, без паспортного контролю чи митних формальностей. Це місце ідеально поєднує в собі затишок Німеччини та вишикані Швейцарії, але з набагато приваблювашими цінами а для подорожуючих. Хотел Даннер. Катя, как верно подметила, тут как в американских фильмах, почему в отелях, говорит, во всех отелях буквы мигают, говорит. Это так задумано. Знаете, куда мы идем в 12 часов ночи? Да, бей и прыгай. Я веду ее выгонять в другую страну, в Швейцарию. Сейчас мост перейдем, это а мы в Швейцарии уже. Тут написано Ауф. Видерзехен. Ока, ока, эй, Катя идет куда? Швейцарию идет она. Hey, hey. Вот так, со стороны моста это уже Швейцария, представляете? Like так и не скажешь. просто фонарики сидят какие-то. Как так, like. Катя под такую веселую музыку покидает Германию. Yeah. Идет в Швейцарию. Это Африка. Эй, эй, вока, вока. Эй, эй. Вот, нормальная граница между двумя нормальными соседями. Мы только что с Германии пришли в Швейцарию. Все, просто мост перешли. А, нам еще даже под Уака Эй, Эй, какой-то маргинал подпевал. Катя в раздумьях. Почему? Подпевай. <laughs> а что за песня? <laughs> Сейчас. Это же все Шакира? Не знаю. Я такой не... Ну, а он а тоже а не знает. <laughs> 10 часов, а Швейцария уже спит. Даже немцы такого типа не все спят. А тут спят все. И еще маленький кусочек швейцарии не спит наверное там одни туристы угу, сейчас, сейчас. Свет на окошке дошли мы до выхода из старой части города тут такой вот домик интересный и на ну, смотрите на второй этаж лесенка для кота и там в окошке отверстие такое маленькое чтобы кот то мог заходить круто пошла клумбы портить. А вот еще один лестниц для кота. Тоже на второй этаж. Короче, я понял, мне очень нравится влезть под еще Швейцарии. Тихо, спокойно, никого нет. Немножко темно, но вообще шикарно очень. Вот, итальянское кафе. Це кінець першої частини нашої подорожі. До зустрічі у другій частині, де ми вирушимо до Берна, прогуляємося берегами озера Невшатель і зануримося в атмосферу чарівного ліцерна. Не пропустіть!